Привет! Сейчас я расскажу, объясню и на рисунке покажу, как можно избавиться от кашля, от приступа кашля за 1 минуту. От кашля любого, хоть курильщика, хоть от простуды. Я открыла этот способ случайно. Со мной рядышком были маленькие дети, они спали уже. Вот мы в одной комнате были. Мне не хотелось кашлять, чтобы не разбудить их, и вообще не хотелось кашлять рядом с детьми. Тогда я просто взяла и задержала дыханием. Да, не дышишь, значит не кашляешь. Терплю героически, не вдыхаю воздух, задержала дыхание. И все мое внимание на это место в горле, которое першило. Все внимание, значит, туда. Сдерживаюсь, сдерживаем дыхание, терпим. О, как сильно хочется дышать, но нельзя проветривать это место, потому что от движения воздуха еще сильнее зудит и сильнее першит, сильнее хочется кашлять, и можем не держаться кашлянуть, поэтому задерживаем дыхание. Тут я закрыла нос пальцами, чтобы помочь себе сдерживать дыхание. В голове уже начался шум. Тяжело так, хочется резко вдохнуть, но нельзя, надо терпеть. Но по капелькам пропускаю воздух, чтобы, по капелькам и через нос, не через рот. По капелькам через носик пропускаем воздух, чтобы не было большого потока воздуха, этот поток воздуха раздражает сильно это место и заставляет нас кашлять. Вот, сдерживаем, насколько возможно, сдерживаем дыхание. Еще сдерживаем позывы покашлять. Да, нужна, конечно, воля, чтобы сдерживаться, не вдохнуть и не кашлянуть. И тут я заметила, когда сдерживалась, что появилась слизь, и она стала обволакивать это место собой, полностью обволокла это место першения. И все, зуд прошел, першение прошло, и никакого ни щекотания в горле, ни першения. Стало так мягко там в горле, спокойно. Показалось, что можно скашлянуть эту слизь. Ну, не помню, скашлянула я ее или нет. Вот, так что пробуйте задержкой дыхания и в ожидании этой слизи. Я ее зову: друг, на помощь, скорей. Во время задержки дыхания я призываю его: друг, появись скорее на помощь. Появляется. Раз так легко, хорошо, попробуйте, поможет.